Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Меня зовут Василя. Сегодня свяжем детскую сумочку с деревянными боковинками. Для сумочки я выбрала полиэфирный шнур. Он намного легче трикотажной пряжи, и поэтому сумочка вместе с ремешком весит не больше 300 грамм. Она очень легкая. Все необходимые материалы вы можете приобрести в магазине со скидкой 10%. Донышки также там можно сделать с вашим дизайном. Итак, для вязания нам потребуется 2 деревянных донышка по 15 сантиметров, полиэфирный шнур 5 миллиметров, моточки 75 метров. Кончик полиэфирного шнура необходимо подпалить, чтобы он не распускался. Если будете вязать из трикотажной пряжи, то вам понадобится меньше 100 метров пряжи. У меня вот такой вот ремешок. Как его сделать, смотрите мастер-класс по ссылке. Ремешок регулируется по длине, и это очень удобно. Можно, конечно, сделать и вязаный ремешок. Также нам понадобится одна магнитная пришивная кнопочка, крючок номер 5, маркер и пластиковая игла. Вместо вот такого клапана можно сюда вшить замок. Нам необходимо будет обвязать 2 донышка. Вот одно я обвязала. Сделать вот такие бортики. Донышки мы будем делать прибавки. Для начала обвязывать будем край, а затем уже отверстие оставляя вот такую вот косичку. Для того, чтобы ее связать, не обрезая нить, мы делаем таким образом. Берем донышко, у меня донышко 15 сантиметров, и делаем вокруг донышка 6 оборотов. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И вот с этого места мы будем начинать обвязывать донышко. Оставляем вот этот кончик весь. И отсюда начнем обвязку. Если вы будете обвязывать трикотажной пряжей, то сделайте вокруг 7 оборотов. Также при обвязке из трикотажной пряжи необходимо будет сделать всего 6 прибавок. Посмотрите видео, где я подробно объясняю. А из полиэфирного шнура, так как он у нас тонкий, мы будем через каждое отверстие провязывать прибавку. Вот здесь у нас идет 1 столбик, затем 2, снова 1, 2. Вот так вот мы будем чередовать и провязывать отверстия. Итак, вытягиваем нить. И не перепутайте, захватывайте рабочую нить, не кончик, который мы оставляем, и провязываем столбик. Далее в следующее отверстие провязываем 2 столбика. 1 и 2. Следующий 1. Затем снова 2. Вытягивайте столбик хорошо, не оставляйте его вот так вот внизу. Вытянули и провязываем. Ниточку слегка подтягиваем. И так, чередуя, довязываем до конца. Обвязали донышко. У меня закончилось удвоение. Далее идет одинарный столбик. У меня так совпало, потому что у меня четное количество отверстий. У вас может быть нечетное, и тогда закончится, допустим, здесь 1 будет столбик, здесь 1. В этом нет ничего страшного. Главное, чтобы количество столбиков у вас совпало со вторым донышком. Теперь мы сделаем соединение, вытягиваем нить, заводим крючок вот сюда под косичку, петлю захватываем и вытягиваем. Крючок вводим вот сюда. У нас вот здесь вот такие вот 2 ниточки получились. В серединку заводим.
переворачиваем, и здесь у нас есть перемычки. Вот в самую первую вводим крючок и петлю накидываем на крючок. Рабочей нитью затягиваем. Захватываем рабочую нить, протягиваем через все петли и вытягиваем. Провязываем столбик. Теперь мы обвяжем вот эти вот отверстия. Здесь чуть-чуть петельку вытянем, чтобы не распустилась. И крючок заводим вот сюда. Вот у нас ниточка, которую мы оставляли. Она заходит вот сюда. В соседнюю заводим крючок и захватываем нить. Вытянули. Заводим в следующее отверстие. Захватываем наш кончик нити и провязываем соединительный столбик. Далее в следующее отверстие и провязываем. И так далее по всему кругу провязываем такую вот косичку. Провязываем до конца. Осталось последнее отверстие. Провязываем и ниточку полностью вытягиваем. Далее крючок заводим вот сюда под косичку. Захватываем кончик нити, вытянули и заводим его вот сюда, в центр предыдущей косички. И вот так вот мы красиво завершили ряд. И теперь у нас по краю такая вот косичка. Далее провязываем первый ряд. Захватывать будем вот эти вот верхние дужки косичек и крючок будем вводить под перемычки. Вводим под верхнюю дужку косички, под перемычку, вытянули петлю и провязываем столбик. Нить слегка подтягиваем. Снова верхнюю захватываем под перемычку и столбик. И так провязываем по всему краю столбиками без накида до конца. В конце покажу, как сделать бесшовное соединение. Делаем соединение, вытягиваем петлю, заводим крючок под косичку, петельку вытянули. Далее крючок вводим в центр галочки, вот сюда. Накидываем петлю на крючок и рабочей нитью затягиваем. Захватываем рабочую нить, вытягиваем и провязываем столбик. Далее провязываем галочками в раскол. Для этого крючок вводим по центру галочки под прямым углом. Захватываем рабочую нить и провязываем столбик. Вводим в следующую, центр галочки. С обратной стороны крючок должен всегда выходить по центру. И так провязываем второй ряд до конца. Здесь делаем точно такое же соединение, как и в первом ряду.
И точно так же провязываем третий ряд. Завершаем третий ряд, обрезаем нить, вытягиваем полностью и делаем соединение. Заводим под косичку и кончик вот сюда в центр предыдущей косички. Кончики все прячем и будем сшивать 2 половинки. Теперь мы будем соединять 2 половинки. Нам необходимо определить, где мы будем начинать сшивать обе части. Вот я здесь закрепила маркером. Здесь мы начнем сшивать. Вот здесь у нас останется отверстие. Можно вот так вот отогнуть и посмотреть, чтобы они у нас смотрелись симметрично. Обе половинки. Сейчас с этого места мы начнем сшивать. Убираем маркер с одной половинки. Вот сюда мы будем вводить шнур. Заводим крючок и вытягиваем петлю. Вытянули петельку. Теперь нам необходимо сразу же спрятать вот этот кончик. Петлю вот так слегка подтянули. И кончик сразу прячем, потому что после сшивания нам будет сделать это трудно. Берем вторую половинку. Заводим сюда крючок и данную петлю выводим. Затягиваем. Нить рабочую ложим вовнутрь сумочки. Она у нас будет находиться внутри. Далее будем захватывать вот эти вот крайние дужки косички. Захватываем одну с одной стороны и со второй. Рабочую нить вытягиваем и провязываем соединительный столбик. Далее также с одной стороны, со второй. Вытянули и провязываем. Сильно туго не вяжите, потому что будет стянут тогда сумочка. И вот таким образом мы провязываем 2 половинки и заканчиваем их вязать симметрично противоположной стороне. Вот здесь вот где-то закончим. Провязываем до конца. Соединили обе части. Далее, не обрезая нить, мы обвяжем края вот этих отверстий. Заводим крючок вот сюда под косички. И также продолжаем провязывать соединительными столбиками. Переходим на вторую часть. И также провязываем вторую половинку. В конце обрезаем нить и кончик прячем. И уже там необходимо будет нам его спрятать. Вот сюда продеваю в петельки. Можно взять крючок поменьше, чтобы нам удобнее было его продевать. Для клапана оставляем кончик сантиметров 20 для сшивания.
делаем петлю и провязываем 6 воздушных петель. Первую петлю я тоже считаю. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Переворачиваем. И со второй перемычки вяжем столбики без накида. Вводим под перемычку. И провязываем столбик. Первый. Второй столбик. Третий. Четвертый и пятый. Далее делаем петлю подъема, переворачиваем и вяжем со второго отверстия. Вводим крючок во второе отверстие и провязываем столбики. 1, 2, третий столбик и четвертый, самый последний, провязывается вот сюда в крайнюю петлю. Вяжем третий ряд, также со второго отверстия. Четвертый ряд. И еще один последний, пятый ряд провязываем. Далее нить обрезаем и кончик прячем. Заправляем нить в иглу пластиковую и находим серединку. Я буду прошивать вот здесь вот между рядами. Сумочка готова. Я уже пришила магнитную кнопку и закрепила ремешок. Тем, кому понравилось мое видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал и смотрите другие мои мастер-классы.